Подержи, пожалуйста. Руки трясутся. Ты — лучик света в моей жизни. Это была любовь с первого взгляда. Не я выбрала тебя, а мое сердце. И другие сопливые фразы, которые я тебе никогда не скажу. Умница, вообще кайф. Зато я скажу тебе, Дим, пойдем пить пиво. Давай сегодня прогуляем тренировку и насладимся компанией вдвоем. Learning is a thing everywhere now. Helps us all to know the right path. Ай, я чуть-чуть зацепилась. Мне кажется. Ладно, потом. Продолжаем. Да, съемку. Я в сторонку сижу, посмотрю. Такой, фотокукол. Мы долго думали, как же ребята могут появиться красиво на их свадьбе. Сначала мы подумали быть в трендах. Дай кучну. Посмотрели фильм «Барби» и думали, что ребята могут на роликах красиво выкатиться сюда в красивых розовых облегающих лосинах. Но Дима был слишком хорош в этих лосинах, поэтому мы отказались от этой идеи. Потом мы подумали сделать, знаете, как, да, как в «Великом Гэтсби». Тут сейчас задница будет. Утром по центру. Чтобы было много женщин с перьями, красиво выходили. Дима в дорогом наряде, вот так показывал шампанское. А Катя была рядом, они ехали в кабриолете и прям заезжали сюда. Но потом тоже отказались от этой идеи. И пришли, как нам показалось, к самой логичной. Мы подыхаем от жары, потому что сидеть здесь невыносимо жарко. Итак, дамы и господа, под ваши аплодисменты прямо здесь и прямо сейчас появляются наши молодые. Встречаем бурными овациями. Здравствуйте. Я Дима. Я накануне ночью зашел в чат GPT, он мне накидал там. Говорю, сам, я не стал договорить. Не-не-не, он мне накидал, и я потом после этого там свое написал по этому, по структуре. Не выучил, простите. Катя, кстати, тоже. Не один я такой. Дорогая Катя, сегодня я стою здесь перед нашими самыми близкими и дорогими людьми, чтобы пообещать тебе свою любовь и преданность. С этого момента и до конца дней я хочу быть рядом с тобой, ценить, любить, поддерживать, смиренно вздыхать и не подавать вида, когда ты в очередной раз случайно разобьешь посуду. Она мне очень дорого обходится. Делить радость и горе. Ты — мое вдохновение. Ты придаешь мне силы и смелость. Твоя доброта и умение видеть красоту во всем вдохновляют меня становиться лучше. Мы можем столкнуться с трудностями и, не дай бог, еще одним ремонтом. Но знай, что ты никогда не останешься одна. Я всегда буду рядом. И мы преодолеем все вместе. Я буду твоим лучшим другом. Буду отдавать тебе все свои креветки. И собирать за тобой разбросанные по всей квартире вещи. И, конечно же, я буду заботиться о тебе, как о самом драгоценном сокровище. Я отдаю тебе свое сердце и обещаю, что моя любовь к тебе будет расти с каждой минутой, прожитой вместе. Сразу видно, что через чат GPT писал. Это очень красиво. Спасибо. Опа!
Я там в писюн вышел один. Она его убрала. Хороший настрой со мной. Когда на небе я в то время, я сын и я. Хороший настрой всегда со мной. Когда на небе я в то время, я сын и я. Хороший настрой со мной. Я сын и я. Хороший настрой всегда со мной. У кого еще есть очки? Катя, дать. Хороший настрой со мной. Артём, мне на вишню садиться? Ой, блин, я понимаю, что вы этих масок вы не видели, либо вы так четко все сделали, вообще круто. Это не мы были, Алин. В смысле не вы были? Ты что прикалываешь? Платье-то не поменяли, не смогли за секунду платье поменять с печенаком. Ну, получается, мы. Да. Так готовилась долго. Очень большой. Будет очень круто. Красавчик. Дмитрий, красивое имя. Давайте, да, ну, чтобы он ровнее. Это я просто. Мне нравится, как меняется моя жизнь рядом с тобой. Как твои семейные ценности постепенно становятся моими, нашими. Мне нравятся наши большие семейные праздники. И, конечно же, появившийся в моей жизни бешбармак. Ты не просто муж, друг, бывший парень. Но ты еще и лучшая подруга, с которой можно моментально превращаться в крыску-сплетницу, обсуждая все последние сплетни. Иногда мама с нравоучениями, в какой лоток засыпать порошок. А иногда старый бубнящий дед, которому вечно все не нравится. Когда в Тулину поедем? Можно уже хватит. Мне иногда кажется, это вообще базовая настройка твоей личности. Я обещаю тебе быть верной, любящей, быть более терпеливой, слушать и слышать тебя, смеяться над всеми твоими шутками, ну или хотя бы улыбаться. Давать тебе больше пространства и всегда хранить самое большое место в своем сердце для тебя. Я тебя очень люблю. Да, погодите, погодите. Погнали? Пошли.
Ты слышал? Алина, да. Я не поняла, она же не вытанцевает. Так, кто еще не понял?